для одиноких людей, вот, которые вот, живут вот, ну, в этих квартирах, как пенсионеры живут вот эти, пенсию там сколько там получают, мизерную, одиночные живут. Они как бы уходят потом с этих квартир, по лесу ходят, бродят, одни шастают. Ну вот они неправильно это делают, вот, когда вот алкоголь принимают. Вот я же говорю, старушку одну встретил, она, ей 66 лет, она уже, запах от нее шел. Ну так вот, когда с человеком встречается, от нее запах идет, она еще вдобавок и курит. Вот, ну, как человек на природе, разве этот человек отдыхает, так он не отдыхает, он просто мучается, этот человек. Надо же как на природу выходить, если ты вышел на природу, не пей, не кури там, птичек слушай, вот, вот одиночество вот это, вот так только надо. А вот так, если пить и курить, да, что ты там увидишь на природе, да ты ничего не увидишь, ты просто сам себе еще хуже делаешь в этом мире. Да. Так что я желаю вот пожилым, вон машина, вот она машина едет. В общем, пожелаю этим людям как бы свое одиночество. Да, выходить в лес. Выходить в лес и просто отдыхать, слушать птичек, пение. Вот сейчас они как раз поют, эти птички. Ну, не так поют, солнышка нету, и вот пение. Ну, тоже сейчас в лесу, какой сейчас лес? Зайдешь в этот лес, там мусор один, а одна гадость, короче, в лесу. Ну, короче, надо себя просто беречь в этом мире. Я вот, например, стараюсь, ну, не пить и не курить в этом, потому что же весна, она как обновляется, это природа, все. Ну, а сейчас это вообще все. У нас все хуже, хуже в этом мире. Короче, или так испоганили, или и человек уже все теряет. Я просто хочу людям, не теряйтесь, даже пускай хоть плохая погода, хоть хмурая погода, ищите себе дух такой, дух. Держитесь, самое главное, держитесь и не думайте там плохое, думайте прекрасное, хорошее все. Придет хорошее, прекрасное, оно само придет. А если вы плохое будете думать, конечно, оно и плохое будет все время. А если вы будете хорошее думать, всегда будет хорошо. Вот так, короче, в этом мире надо жить. Я лично не хочу плохое думать, я только хорошее хочу думать, и все. Мне плохое не надо. Плохое оно никому не нужно.